Добрый день, Андрей Андреевич. Что обозначает горловой кашель на эзотерическом плане? Буду рада услышать ваше мнение. Кашель, когда человек через горло кашляет, это, конечно же, может быть заболевание щитовидной железы, а также аутоиммунного тиреоидита или там любого другого заболевания эндокринологического, связанного с щитовидной железой. И второй вариант, это может быть там пробки, ангина, какие-либо отеки, связанные с аллергическим ринитом, там, с чем-либо. Но раз вы спросили про эзотерику, ответ дать могу. В эзотерике считается, что в случае, если человек что-то сделал, за что его мучает совесть, то вот эта совесть, которая мучает, создает вот такой кашель. Ну, это выглядит так. Допустим, я отец большого семейства, у меня очень много работы, я приезжаю домой, смотрю на своих детей и понимаю, что меня мучает совесть, потому что я им мало уделяю внимания, а нужно было бы больше уделять внимания. И вот я себе говорю, что вот нужно уделять внимание, и меня начинает за это мучить совесть. Или я как-то поступил неправильно к кому-то. Ну, каждый плохой поступок имеет под собой вполне обоснованные хорошие намерения. Ну и с совестью потом необходимо справляться, она начинает мучить. Так вот, если это сконцентрированная боль такая совести, то это может создавать вот такие процессы кашля.